Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие. В городе Киеве рак молочной железы, к сожалению, занимает первое место в структуре заболеваемости онкологическими заболеваниями среди женщин. И э, у нас на диспансерном учете в городе Киеве находится более 11 тысяч пациентов. Здесь следует отметить, что, э, в общем-то, э, один из таких хороших показателей работы лечебных учреждений Киевского городского онкологического центра, это то, что более 65% больных, которые получили лечение, находятся под наблюдением 5 и более лет. Один из основных таких, в общем-то, показателей в онкологии. Следует отметить, что профосмотры имеют достаточно серьезное значение в выявляемости. Вот. По цифрам, я поднимал цифры за последние несколько десятилетий, у нас показатель выявляемости рака молочной железы при проведении профосмотров в середине 80-х годов составлял около 20%. К 2000 году мы приблизились уже к 60%. Вот. И на сегодня этот показатель составляет 70-80%. С одной стороны, это, конечно, достаточно серьезные и хорошие цифры, с другой стороны, хотелось бы больше и лучше. Потому что по данным американских исследований, если выявляется рак молочной железы в первой стадии, вылечить можно практически 98% пациентов. Вот. То, что говорила Лариса Генриховна по запущенности, да, это то, что нас всех волнует, и этим вопросом мы должны серьезно заниматься. У нас, к сожалению, вот последние пять лет показатель выявляемости рака молочной железы в запущенной стадии колеблется, и в принципе он стабильный, 15-16%. С одной стороны, если брать 100, вроде немного, а с другой стороны, это 15% женщин, которые наши матери, наши сестры, наши тети, наши соседки. Понимаете, это достаточно высокий показатель, 15-16%. И здесь наша с вами задача, чтобы объединить усилия, чтобы женщинам рассказывать, осматривать их в обязательном порядке, независимо от того, есть ли у нее ОРВИ, и она обратилась к вам с ОРВИ, в обязательном порядке посмотреть молочные железы, потому что она, может быть, у мамолога никогда не была, к хирургу она не обратится. Вот. И, в общем-то, на вас ложится вот эта вот работа по профилактике и, в общем-то, где-то ранней диагностике вот этих заболеваний молочных желез, которые могут привести к развитию онкологического заболевания. Такие еще вам оглашу цифры. За 9 месяцев вот, текущего года, что мы получили в городе Киеве, за 9 месяцев вообще было Зарегистрировано 6700 больных с различными онкологическими заболеваниями, что на, 2, что на более чем 200 больных больше, чем в 2011 году. То есть мы видим стабильный прирост онкологической заболеваемости в городе Киеве. При этом основные локализации у нас остаются рак кожи, рак молочной железы, опухоли желудочно-кишечного тракта. Что касается первичных случаев рака молочной железы, то в этом году за, вот это, за эти 9 месяцев было выявлено 800 пациентов. 9 месяцев 800 пациенток, то есть каждый месяц огромное количество пациенток выявляется с, с таким заболеванием. Вот. При этом среди этих 800 пациенток опять-таки эти 15% в запущенной стадии, когда мы не можем уже применить специальное лечение и, к сожалению, только симптоматическое. Вот. Правда, надо отметить, что при профилактических осмотрах в 83% рак молочной железы был выявлен. То есть это где-то, в общем-то, ваша работа, ваша заслуга. Вот. К сожалению, в этом году, опять-таки за эти 9 месяцев уже умерло 322 женщины от рака молочной железы. В прошлом году этот показатель за этот же период был 282. За прошлый год всего умерло в городе Киеве от рака молочной железы 430 женщин. Вот. То есть у нас проблема достаточно серьезная. Вот проблему это нужно решать. И одним из таких путей решения этой проблемы, вот я считаю, в плане профилактики, это наша с вами работа с населением: рассказывать населению о данном заболевании, выявлять во время ваших осмотров женщин, привлекать ну, уже, может, где-то с нашей стороны и средства массовой информации, и общественные организации. И вот в рамках проведения Всемирного дня борьбы с заболеванием рака молочной железы, который учрежден президентом Украины в 2005 году, что касательно Украины, он состоится завтра. Главное управление здравоохранением, совместно с, под эгидой, я бы так сказал, Главное управление здравоохранением совместно с онкологической службой города Киева мы презентовали такой информационный бюллетень, составили его. Информационный бюллетень, который полностью посвящен профилактике ранней диагностики рака молочной железы.